Обратилась к нам женщина, которую просто без каких-либо предупреждений неизвестные люди э, ворвались в квартиру и э, выставили ее за дверь. То есть, когда мы начали разбираться в данной ситуации, оказывается, у нее был кредитный договор, в котором была ее квартира, э, находилась в ипотеке у фирмы, которая выдает кредит. После чего, не дожидаясь до окончания договора, он был пролонгирован до 2017 года, э, фирма самовольно снимает квартиру с ареста и продает другому частному лицу. После этого частное лицо с лицами, которые нами сейчас уже установлены, ворвалось в данную квартиру и уже предоставив документы на нового собственника, захватило ее фактически силовым путем и женщина осталась на улице. То есть нами было принято решение по, данным, по данной ситуации вместе с хозяйкой выяснить, что за лица. Они не пускали нас на территорию, которую они считают своей. То есть мы вошли с ней в квартиру. При досмотре этих людей у нас один из задержанных имел при себе заряженное огнестрельное оружие гладкоствольное, на которое не было соответствующих документов, оно было изъято. Также у него был пистолет Макарова с травматическими патронами, 4 обоймы, все было изъято. То есть они были вооружены, они были готовы оказать сопротивление и в принципе они были настроены на захват этого объекта. На сегодняшний день мы инкриминировали статью 356, это самоуправство и незаконное обращение с огнестрельным оружием. Потому что... Їх приїхало в квартиру 6 чоловік, включаючи адвоката. От. Що сказали, що ми власники квартири, ми її купили, ви тут ніхто, збирайте речі, виходьте звідси. А в квартирі лишилося 6 чоловік. Розумієте, вони зайняли ту кімнату, вигнали сюди повністю. Ну, тобто, помістилися в дитячій кімнаті. В тій. Пішла в ванну. В ванну заскочило два чоловіка. І ну мене попиталися топити. Просто, просто збиралися речі, вони отак випивши, відкривають двері, викинув і дзвонить по телефону, відкриває, іди, забери вічі, я тобі розрішаю підібрати те, що я тобі викину. у вас покинув? Я не поняла.